А, Здравствуйте, дорогие туркменистанцы, здравствуйте, дорогие телезрители, те, кто нас смотрит. Сегодня 19 марта 2022 года, суббота. Сейчас происходит протест, который начался в 13:00 в Нью-Йорке, в центре, по протест по защите Украины, по поддержке Украины, протест против агрессии российской, протест за поддержание мира, протест за мир. На этом протесте участвуют наши активисты из Туркменистана, вот Муса и Нурчан. Они участвуют на этом протесте и другие активисты. Вот вы смотрите кадры сейчас, я вам покажу кадры, которые происходят. Вот эти кадры с Нью-Йорка. Сейчас там происходит протест. Наши активисты пришли поддержать Украину, поддержать мир на этой планете, против агрессии России, против войны. Вот вы видите, что очень много людей собралось на этом протесте. Вот только что я видел активистов. Вон туркменский флаг есть. Это значит, туркменские активисты пришли поддержать, туркменистанцы пришли поддержать, просто граждане пришли поддержать Украину, народ Украины. Там, на Украине сейчас происходит, вот посмотрите, если не ошибаюсь, это Нурчан, активистка, гражданка Туркменистана. Она очень активно всегда выходит на митинги, протесты, поддерживает, дает свою позицию в этом отношении. Молодец. Есть и другие активисты. Я, честно говоря, проблемы технические со звуком, поэтому не могу вам передать точно. Но это в центре Нью-Йорка проводится протест в поддержку Украины. Стоп, вар. Ну, дальше я читать не буду, вы прочитали. Сегодня 23-й день войны в Украине. Российская агрессия пришла со своими войсками проводить спецоперацию, которая превратилась в войну. Там гибнут мирные люди, бомбардируются школы, больницы, дети, гуманитарные коридоры. Все это бомбардируется. Путин идет, как идет по Чечне. Все выравнивает с землей. Почему это делает? Русский, весь народ против этой войны. Русский народ не хочет войны. Это выгодно только Путину, чтобы показать всему миру. Поэтому мы против этой войны. Вот сейчас мы видим Нурчан, находится на протесте, на митинг, посвященный, значит, нашим, посвященный украинским, Украине, посвященный в защиту мира на земле, в защиту украинского народа. Вот видите, туркменский флаг. Это показывает о том, что это гражданинка Туркменистана, которая против агрессии, против войны, которая поддерживает украинский народ. Как вы знаете, украинский народ сейчас поддерживает весь мир. Путину и России объявили более 5600 санкций. Вот посмотрите, здесь мне, чтобы большой экран сделать, я вынужден делать вот так. Вот, уважаемые туркменистанцы, уважаемые зрители, как я говорил, проходит протест. Вот с Казахстана флаги были. Стоп Путин. Значит, и казахи там, и туркмены там, и все бывшие советские республики там. Обычно и грузины приходят, они очень активные. Приходят армяне, азербайджанцы. Я это видел на протесте, который проходил, на шествии в поддержку Украины, которое было здесь во Франции, в Тулузе.
То есть они выступают, грузинская диаспора очень сильная, они всегда за мир активны, у них гражданская активность очень высокая. Вот. Как вы знаете, вот Нурджан я вижу, нашу активистку. Вот они развертывают туркменский флаг. Вот. Обратите внимание, вот украинец. Обратите внимание, протесты, митинги. Вот Муса, наш активист. Протесты, митинги проходят за рубежом, во всех местах без препятственно власти. Власть, сейчас, подождите, я хотел бы, чтобы он сказал. Муса, вас не слышно. Муса, вас не слышно. Вы можете звук включить? Нет, сейчас тоже не слышно. Вам надо что-то нажать, чтобы звук включить. Мы вас не слышим, Муса. Вас не слышно. Вот, как вы знаете, все эти протесты, все эти люди высказывают свое мнение на этих протестах, манифестациях против войны. Они не хотят войны, потому что любая война, тем более, которая ведется державой, которая имеет ядерное оружие, может перерасти в Третью мировую войну. И это может быть очень пагубно для нашей планеты. Поэтому все люди против войны. Как вы знаете, больше 5600 позиций санкций были включены против России. Для сравнения, Ирану включили около, если я не ошибаюсь, 4600 санкций или 3500 позиций санкций. То есть самое много за такой короткий срок, 23 дня войны, это Россия набрала санкций. Многие граждане России сейчас убегают в Казахстан, в Узбекистан, в Армению, в Грузию. Я очень много получаю информации оттуда. Им там помогают другие народы и так далее. Поэтому в Европу уходят многие россияне, в другие страны уходят. Они тоже не согласны с этим, с этой политикой президента Российской Федерации Путина. Но туркменистанцы, мы не сторона какая-то этой войны. Мы против войны. Мы против агрессии кого-то против кого-то. Мы против убийства детей. Мы против убийства мирных жителей. Мы против всяких спецопераций и так далее, и так далее. Если вы помните, США тоже делали спецоперацию по устранению Бен Ладена. Это проходило буквально локально, точечно, адресно. Но сейчас это, которая спецоперация проводится, это не спецоперация, это война. Гибнут российские солдаты, гибнут украинские солдаты, гибнут мирные жители. Я одно не понимаю, как можно защищать свои интересы на чужой территории? Как можно защищать Россию в Украине? Там никто не мешал Украине. Очень много российских граждан, которые находятся в Украине, просят остановиться Путина, остановить эту войну. Я сам много ездил на Украину, тренировал людей, федерацию тренировал, участвовал на всяких мероприятиях спортивных. У меня очень много друзей русских, которые прекрасно говорят по-русски, чуть-чуть говорят по-украински. У них друзья украинцы, никаких проблем в взаимоотношениях не было. Никакого национализма или там никакой проблемы не было. Я не понимаю, почему эта проблема возникла сейчас. Я думаю, что российский народ должен понять, что Украина ваша братская страна. Никогда оттуда проблем не будет. НАТО есть, нету. НАТО на Россию не нападало. Ни один американский солдат не погиб на территории Украины. Ни один российский там танк, Абрамс или какой-то еще танк не взорвался на территории Украины. Нету. Да, Америка, Европа, Британия, там другие страны поставляют оружие, чтобы поддержать Украину, потому что против нее пошла очень большая страна, и силы Украины очень маленькие. Должны были вообще вмешаться и остановить, отправить голубые каски, остановить это все. Вот. Поэтому это происходит из-за того, что дипломаты, политики не могут работать, договориться. Когда политика не работает, начинается война. Поэтому я хотел бы еще раз напомнить народу Украины, народу России. Всегда худой мир намного лучше, чем война. Поэтому надо договариваться. Надо свои интересы отстаивать, аргументировать, требовать, ссылаться на международные нормы законов и выигрывать в судах эти дела.
Если уже нету никакой договоренности, надо приглашать третью, четвертую сторону и уже это решать с помощью их. Поэтому мы, туркменистанцы, против войны, мы поддерживаем Украину. Считаем, что это агрессия какая-то, когда какая-то страна заходит на территорию другой страны, типа защищает свои интересы. Какие могут быть интересы России в Украине? Ну, тогда, если это так, если по представлению Путина весь мир должен делиться между интересами Америки, России и Китая, ну тогда другим странам не надо даже называться, существовать, надо сразу называться клон России, клон Китая, клон кого-то. Тогда туркмены, украинцы, белорусы, грузины не должны существовать по его логике. Я думаю, что эти люди из 80-х, они живут с представлениями 80-х. Допустим, Бердмухамедов, Токаев, Путин – это люди из 80-х. Поэтому им надо поменяться и вообще надо уйти с арены и дать дорогу молодым политикам, которые современные тенденции, современные направления, современные вызовы могут решать грамотно, без войны и продвигать свой народ вперед. Потому что с каждым днем ситуация усложняется. С каждым днем политика, она расширяется, экономика расширяется, глобализация идет. С каждым днем народы объединяются и интегрируются между собой. Потому что интегрируется все, граница открывается, экономика, значит, глобализация идет и так далее. И сидеть со своими взглядами в 80-х годов, где Запад враги, Америка враги, такого нету. Я был в Америке, там никто не говорит, что Россия враги. Наоборот, уважает русских. В Европе то же самое. Да здесь врагов не то, что нет. Здесь президент Бельгии ездит на велосипеде. Его лишил местный полицейский прав, он ездит на работу на велосипеде. По закону. Никаких проблем нету с этим. Он этого полицейского не увольняет, не мстит его семье, не мстит его родственникам. Это по закону так. Точно так же здесь. И Макрону в лицо говорят, и оппозиция выступает. Никто никого как бы не арестовывает. Да, когда начинают на протестах ломать двери, окна и так далее, полиция включается. А так полиция сопровождает. Поэтому я думаю, что надо уже бывшим постсоветским руководителям жить с реальностью. Надо уходить от этой вот советско-коммунистической системы. Есть очень много позитива у коммунистической системы, у социалистической системы. Есть, безусловно. Нельзя это отрицать. Но стратегию, идеологию строить на этом и сегодня жить в современном мире, ну это смешно просто. Это не то, что недальновидность, это ты с отсталыми технологиями, взглядами входишь в современный мир, где развивается мир буквально ежеминутно. Это невозможно. И победить этот мир невозможно. Я всегда говорил, Бердмухамедов борется не с туркменами, он борется со всем миром, с правдой всего мира. Он борется с современным миром и его тенденциями. Он не победит его. Невозможно. Потому что он один. И правда не за ним. Точно так же касается и всех постсоветских стран. Сейчас идет не цветные революции, сейчас идет возможности людей жить свободно. Никто не хочет заперти жить. Это не потому, что вот американцы или европейцы. Нет, это потому, что через социальные сети мгновенно они видят разницу их возможностей и разницу возможностей европейца, американца, араба, индонезийца. И они сравнивают, и они хотят хорошо жить. Стремление хорошо жить людям нельзя запретить. Ни законами, ни какими-то указами, тем более политикой. Это невозможно. Это уже неправильно. Это против народа получается. Поэтому законы надо уважать, но их уважать должны и народ, и все люди. Я хочу поблагодарить Мусу, поблагодарить Нурчан и других наших туркменистанцев за поддержку украинцев, украинского народа. Вот обратите внимание, протест закончился, шествие продолжается. В Америке никто не забегает на автобусах, их не забирает там за флаг или за что-то. Или они спокойно идут, никому не мешают.
И вот такие протесты должны проходить и везде. На этих протестах не должны быть люди агрессивные. Спокойно вышли, высказались. Тогда смягчается внутренняя психологическая нагрузка человека. Он знает, что он может высказаться, он имеет свободу, и он успокаивается. Это обязательно противовес агрессии. Это обязательно должно существовать в каждой стране. Америка свободная страна, там даже разрешения на проведение протестов нету, как и во Франции. Единственное, ты уведомляешь мэрию, и они типа говорят да или нет. Вот если помните, я в Швейцарию ездил, я за 3 дня им писал, они мне сразу ответили, вы имеете полное право одиночный протест проводить, согласование не требуется. Я приходил в мэрию, объяснял, они говорили, никаких проблем. Когда я приезжал против Женевского офиса ООН и делал протесты, туркменские там дипломаты бегали, писали террорист или еще что-то. Приезжала полиция, и я с ними объяснялся, никаких проблем не было. Да, для них это первый раз было, что вот так один человек проводит протест против беззакония, и тем более, когда, с одной стороны, туркменские дипломаты жалуются об терроризме, о агрессии, они же боятся, туркменские дипломаты не публичные, всего боятся, и тогда они обязаны прийти проверить. Проверили, ушли, никаких проблем нет. Поэтому вот так должно быть. Даже проверять они не должны, потому что каждый человек в этом мире, в любой точке планеты имеет право делать одиночный протест. Мы видим сегодня одиночные протесты в России невозможно проводить. В Туркмении даже говорить об этом невозможно, не то что проводить. Вот это и есть разница свободного мира и несвободного мира. Демократия – это одна политическое и социальное состояние народа, где в этом обществе, значит, предпочтения отдаются человеческим ценностям. Это свобода на волеизлияние, свобода на передвижение, свобода на возможности, это равноправные возможности, это волеизъявление народа, свободно излагать, это верховенство закона. То есть все человеческие принципы вот в демократии объединены. Поэтому люди держатся за эту демократию. Как говорил Черчилль, демократия – это самая ужасная вещь. Но на сегодняшний день человечество не придумало лучше, чем демократия. Поэтому и люди держатся. А так, люди должны быть свободно жить. Никакой узурпатор, авторитарный режим или диктатор не имеет права диктовать человеку, свободно родившемуся. Вот мы еще раз смотрим наших украинских друзей, которые идут с флагами Украины. То есть шествие продолжается. Там есть не только украинский флаг, там есть флаги других народов. Есть очень много людей, проживающих, вот смотрите, Грузия идет. Есть очень много людей, проживающих в Нью-Йорке или в других странах, они очень активны. Грузины, азербайджанцы, я встречал грузин, азербайджанцев, белорусов, украинцев, русских встречал, которые против войны поддерживают Украину. Разные люди, туркмены. Поэтому все, кто поддерживает мир, это люди, которые хотят жить свободно, спокойно, мирно. Сегодня многие говорят в Туркменистане, что у нас небо над головой свободное, и это заслуга Бердымухамедова. Это глупая ошибка. До Бердымухамедова небо было свободное. До Ниязова небо было свободное, то есть мирное. Это не их заслуга. Это заслуга всех стран, которые окружают. Никто ни с кем не делится, никто не хочет войны. Заслуга Бердымухамедова, Ниязова и его сына Сердара, это в том, что они украли все права, обманули людей и сидят, говорят, что вот смотрите, свободное небо, мирное небо, это мы держим. Они смеются над народом. Как может они держать? Они ничего не решают. Они даже не региональные игроки, их даже в учет не берут, потому что они даже политику внешнюю не могут проводить. Они везде свои посольства закрывают, никого не принимают, не ведут активную работу. Их даже в учет не берут. Их только ругают, что у вас законы не работают, народ угнетается,
делают очень много заключений, им дают очень много рапорты и доклады, жалобы людей. Они даже не исполняют, убегают, находят причины. У них никакого международного авторитета нет. Вот когда говорят, господин Курбанов, вы позорите Туркменистан, выступая. Нет, я не позорю, поверьте. Он позорит сам себя каждый день. Разве я издаю эти указы идиотские? Разве я даю эти устные указы идиотские? Разве я говорю, что только белые машины должны быть? Разве я провожу эти концерты, когда народ гибнет? Разве я строю эти памятники, позолоченные собакам или же лошадям? Разве я делаю дворцы, строю в каждом вилаяте, в каждой области дворцы для собак и для коней? Разве я, чтобы построить эти дворцы, у людей с зарплаты забираю деньги? Разве я это все делаю, когда народ стоит в очередях за деньгами, за продуктами? Нет. Разве я веду эту вот политику? Нет. Я что делаю? Я объясняю людям, что это мошенник, политический мошенник, который украл наши голоса, наше будущее, будущее наших детей, узурпировал власть, все своих родственников привел во власть и просто Туркменистан забрал. Я только это объясняю. Я объясняю, что во всем мире их никто не уважает, и показываю это, доказываю. То есть они уже опозорены, они уже позор туркменской нации. Я просто это показываю, информацию, которую скрывают, и все. Я не могу опозорить Туркменистан больше, чем он уже опозорен. Это невозможно, потому что у меня нету управления Туркменистаном. Я не могу это сделать, даже если хочу. Поэтому они сами себя позорят. Они ведут себя так. Уже в парламенте Киргизии, Узбекистана говорят, что хотите как в Туркмении? Или хотите как в Туркмению прийти? Что этим людям я эти слова отдал? Нет. Они знают лучше меня, Туркменистан. Они знают, у них есть, в Узбекистане есть свои люди, глаза есть. Я разговаривал вчера с нашими в Узбекистане проживающими туркменами. Они плачут. Они плачут. Мы не можем уже 2 года поехать посмотреть могилы наших родственников. Мама умерла, папа умерла. Когда этот беспредел закончится? Они плачут, сидят. Вы думаете, они не рассказывают соседям, оттуда не узнают, это все не распространяется? Обязательно распространяется. Я вам больше скажу, есть другие туркмены, прячутся друг от друга, боятся. Кто довел Туркменистан до такого состояния, что Туркменистан в страхе, народ в страхе? Только один идиот ходит, как герой планеты, ничего типа не боится. Когда он в песке идет, 1000 человек перекрывают, там в песках лежат, чтобы к нему никто не подошел. Идиот, который весной термометром замеряет температуру Земли и гладит свои шины, этот человек управляет нашей страной. Это же позор. Это позор не только туркменского народа, это позор всему мира, что они руку ему дают, протягивают, и они вообще считают его президентом. Это психически больной, который должен быть в больнице. Вот реальная ситуация. Поэтому Туркменистан, у него есть возможность сегодня в Средней Азии, на постсоветском пространстве стать лидером по оппозиционному движению, показать, как надо побеждать диктатуру. То есть, если нас пугают, если нас не выпускают из дома на карантине, если нам не разрешают из дома выходить протестовать, если нас преследуют везде, если везде на улицах полицейские не дают собираться больше 2 человек, как нам выразить свое недовольство и свое несогласие этой властью? Если у нас голоса все воруют, только свободным голосованием. Мы нашли, оппозиционеры нашли инструмент, как бороться с этой диктатурой. И этот инструмент, он работает на все диктатуры. Это свободное, открытое голосование в интернете с идентификацией. Любой человек может дома сидя проголосовать, что он против этого правительства, против этого президента, которого он не выбрал. И это мошенничество своим голосом. Тем самым он сидифференцировался, и мы во всем мире можем доказать, что никто этого
Сердара Чебурашку не выбирал. Тем самым мы можем доказать, что мы имеем голос. Обратите внимание, они не могут прийти в интернет, поставить 6-7 полицейских, чтобы ты не мог голосовать. Не могут. Они могут интернет закрыть, чтобы мы вообще туда не заходили. Но через VPN это можно обойти. Они не могут интернет полностью закрыть. Это невозможно. В противном случае они должны погасить весь интернет в Туркменистане. Интернет это такая вещь. Его полностью погасить нельзя. Ограничить можно. То есть все равно интернет будет, чтобы проголосовать. Все равно, чтобы проголосовать, у людей будет возможность. Поэтому мы нашли новый инструмент, туркменская оппозиция, чтобы проголосовал человек и выразил свое несогласие, и юридически это можно было оформить, согласно международным нормам. И если мы это сможем до конца провести, мы на постсоветском пространстве во всем мире будем единственные туркменистанцы, которые ввели ноу-хау и смогли показать, создать новый инструмент борьбы, эффективный инструмент борьбы против диктатуры. Поэтому Туркменистан не сидит, не стоит, он двигается вперед, оппозиция двигается вперед, туркменский народ двигается вперед. Я только что разговаривал с туркменистанцами. Люди с несколько вилаятами, этрапами разговаривал. Люди говорят: Мурат ага, какие выборы? У нас в колхозе, в нашей деревне никто не шел на выборы. Мы сидели на улице, смотрели. Мы принципиально не пошли. Никто не пошел. Люди на улице должны с 10 до 17:00 выйти и идти на выборы. Никто, не было никого. Руководитель избирательного участка говорит: у меня проживает 1750 человек в избирательном участке, избирателей. 120 человек пришло. Я специально сидел, считал. В другом говорит: у меня 1350, 180 пришло. То есть явка избирателей была на уровне 7-8%. Так вот, он говорит, мы когда считали эти голоса, 120, мы посмотрели, 70% голосов были против Сердара Бердымухамедова. То есть из явки 8%, всего лишь 30% это 2,5% было за Сердара Бердымухамедова. Он с 2,5 поднял до 72,97. То есть в 20, более чем 20 раз. Какие это выборы? Если народ не ходил, не голосовал. Если он набрал всего 2,5%, остальные все надули и показали. Это же мошенничество. Это политическое мошенничество. Это украл голоса, значит, он украл страну, украл должность. Далее он украл деньги, которые он сейчас будет забирать красть. Папа уже это делает 16 лет. Теперь он украл будущее у наших детей. Он украл будущее с целой страны Туркменистана. Поэтому я их называю мошенниками. Один психически больной, конченый наркоман, его сменяет его сын, простой наркоман. Конченый наркоман, он даже разговаривать не может, он мяукает, когда говорит. Весь Туркменистан над ним смеется. Второй еще говорить не научился. Но не волнуйтесь, за 20 лет, употребляя наркотики, он будет говорить слова, которые вы даже понимать не сможете. Не то, что он мяукает, пищать начнет. Вот. Это будущее Туркменистана, если туркмены не проголосуют, не покажут, что они против. Сегодня я разговаривал, они говорят, не просто мы готовы голосовать, не могли бы вы нам дать удостоверение членов ДВТ, мы хотим платить взносы, мы уже хотим идти на все. Я им сказал, это невозможно сегодня в Туркменистане раздавать, брать членские взносы и раздавать, значит, билеты члена ДВТ. Впоследствии да, но сегодня невозможно. Вот до такой степени народ внутри Туркменистана зол на эти выборы. Он понял, что его просто нагло обманули. Бердымухамедова никто не признает. Только признают Алиев, который от отца к сыну забрал власть, рядом страны и все. И Россия. Все. Больше никто не признает его. Вся эта инаугурация, он может каждый день одевать эту цепь, каждый день давать присягу, потому что мы видели их присягу, она ничего не стоит. Их слова ничего не стоят. Они обманули. Это мошенники. Поэтому народ и не верит, народ ждет выборы 2 апреля. Вот вы видите Украину
Вы видите, как проходит шествие после протеста, после манифестации. Люди идут и проходят шествие. Обратите внимание, с флагами Украины наверняка, наверное, украинцы идут, но иногда русские тоже идут, и грузины берут эти флаги. То есть они дают горячую свою поддержку народу Украины. Они дают поддержку тем родителям, у которых дети умерли или родственники умерли от бомбежек, от этой агрессивной бомбежки, этой агрессивной варварского нападения на Украину. Я себе даже в мыслях не мог представить, что Россия может напасть на Украину. Это два братских народа. Они всю жизнь жили дружно, мирно. Всю жизнь друг другу помогали. Войну прошли в 1945 году. Завершили войну вместе. Никогда даже представить не мог. 30% населения, я уверен, 20% населения минимум в России это украинцы. Как так можно один человек, узурпировав власть, личные амбиции удовлетворив, нападает на другую страну? Это катастрофа. Это надо останавливать обязательно. Дорогие туркменистанцы, дорогие зрители, вот обратите внимание, они идут по... Я не знаю точно, где это происходит, потому что у нас звука нет. Это было в центре, значит, в Манхэттене, и они идут оттуда в сторону, значит, Нижнего Манхэттена, я так думаю. Или в сторону идут, в сторону или Бруклина идут, или в сторону идут наверх, там, где вот эти вот другие кварталы находятся. Ну, Манхэттен, он большой район, и я сейчас не вижу картинку до конца, не могу определить. Вот. Но одно хочу сказать, обратите внимание, свободно идут, никто не подъезжает, не прилетает, космонавты не забирают их на другую планету. Нормально все происходит, цивилизованно. Человек спокойно выражает, вот с детьми, выражает свое несогласие, выражает свою позицию и спокойно живет. Он знает, что он хоть что-то смог сказать. Во многих странах, особенно постсоветских, этой возможности нету. Ни в Беларуси, ни в России, ни в Казахстане. В Узбекистане я не могу сказать, в Туркменистане, в Киргизстане есть эта возможность. Вот. Дорогие товарищи, дорогие туркменистанцы, дорогие зрители, на этом мы заканчиваем эфир. Мы хотим сказать, мы против войны. Мы хотим сказать, мы поддерживаем Украину. Мы поддерживаем народ, который сегодня борется с агрессией. Мы поддерживаем народ, который сегодня по гуманитарным коридорам обязан выехать, вынужден выехать из своей страны, чтобы сохранить свои жизни. Мы помогаем Украине как можем. Мы стараемся помочь ребятам. Вот я лично сейчас хочу перечислить деньги своим коллегам, украинцам, которых тренировал, которые мои партнеры по татами. Хочу поддержать их, потому что у них очень тяжелая ситуация. Я от души, вот, как говорят туркмены, садака, хочу поддержать им, чтобы они могли продукты покупать, жить спокойно. Вот. Есть очень много туркменистанцев, которые приехали в Европу. Мы им помогаем, поддерживаем. И я всегда говорю, те, которые в Украине жили, туркменистанцы, они должны жить в Европе. У них есть на это полное право. Если кому-то надо помощь, мы поможем. Но не стесняйтесь, приходите в Европу, живите. В Турции это то же самое, что в Туркменистане. Вам не будет комфортно. У вас будет много проблем там. Еще раз я хочу поблагодарить всех, которые участвуют в этом митинге, протесте, и наших активистов, наших туркмен. Мы туркменская оппозиция, мы граждане Туркменистана, мы народ Туркменистана. Сейчас выходим на передовые позиции по оппозиционному движению, по борьбе за демократию. Мы должны показать всему миру, как мы можем это делать. Я всегда говорю, это не зависит от компетентности народа. Это зависит от дружности народа, это зависит от дружбы народа, это зависит от патриотичности народа. Туркменский народ за последние 1,5-2 года стал очень патриотичен и начинает объединяться. Это очень радует. Наконец-то мы смогли
переломить политику, которую делали диктаторы, разъединить народ, расчленить его, создать там национализм, создать там проблемы, чтобы они не объединялись. Наконец-то мы начали это побеждать, и это очень радует. На этом я заканчиваю свой эфир. Всем желаю в первую очередь крепкого здоровья. Не забывайте, мы победим. Правда за нами. Спасибо. До свидания.